Лучи Далли, известный итальянский певец, автор легендарной песни памяти Карузо. Он ушел на 69-м году жизни во время гастролей в Швейцарии. Причиной смерти стал острый инфаркт. Лучи Далли дебютировал на сцене в 62-м году, но мировая слава пришла к нему лишь в 90-е годы. Именно тогда он написал главное произведение в своей жизни – песню памяти Карузо, посвященную известному итальянскому оперному певцу Энрико Карузо. Особую популярность ей принес Лучано Паваротти, который включил ее в свой репертуар. Помимо выпуска музыкальных альбомов, Далли занимался издательской деятельностью. К тому же он являлся автором музыки к фильмам таких итальянских режиссеров, как Антониони, Кампьотти, Плачидо.